королевстве по-прежнему процветала магия, фигурное катание оставалось запретной темой, местные жители до сих пор не придумали, как именно должно выглядеть фигурное, мать его, плаванье, а наследному принцу Юрию вот-вот должно было стукнуть 23 года. Был юноша скромным, застенчивым и корешился лишь с Крисом Вертихвостом, Пхичитом Яснозырящим и Юрцом Сквернословцом, которые, к слову, благодаря своей магии оставались столь же молодыми и красивыми. Вот суки, да? Как и пожелали волшебники, принц отменно селфился и стал звездой Инстаграма. Не как Бузова, конечно, но все-таки. Был красив лицом и не только. Такая задница и пропадает. Крис, перестань! Как и ожидалось, главным увлечением принца были танцульки, в коих он, будучи грациозным как Мигель, действительно преуспел. А во все тонкости танцевального искусства его посвящала талантливая преподавательница Минако, бывшая балерина, приглашенная из Японии для обучения королевской особы. Родители-анимешники, помните, да? Жизнь во дворце протекала тихо и мирно, но накануне дня рождения принца самонадеянные король и королева вдруг решили, что сумели наебать судьбу, позабыли о страшном пророчестве и собрались как следует гульнуть. Сынок, представляешь? Мы получили приглашение на фестиваль косплея. Угу. Я надеюсь, ты не расстроен тем, что отпразднуешь день рождения без нас? Угу. Чудесно! Портной как раз закончил шить для меня костюм Рюка из Тетради Смерти. Угу. Пока мы в отъезде, пожалуйста, проследи за тем, чтобы королевство никто не завоевал. Угу. Алло? Минако, го бухать! До дна! До дна! Ой, ты б хоть лимончиком закусывал. Ребята, а давайте сделаем селфи! Ты совсем уебан? Это же палево! И если с короля песок сыпется, это не значит, что у него нет инстаграма. Уху! Я так с дня учителя не напивалась. Минако была не только выдающимся преподавателем, но и прекрасным собутыльником. Лишь она продолжила выпивать с принцем, в то время как остальные, ужравшись, вовсю храпели под столом. Ой, закончилось. Юрий, ты помоложе, значит, ты пойдешь в кладовочку за еще одной, ой, бутылочкой. Не царское это дело. Мне пох, за стаканом все равны. Бля, опять не позвали, падлы. Но оставить принца без подарка я не могу. О, говна-то тут всякого сколько. Где ж бутылку-то искать? А это еще что за недолыжи? Юрий? Окутали королевство тоска до уныния. Уже несколько недель королевич пребывал в спячке, а Минако-сенсей в запое. Обнадеживало всех лишь то, что принц храпел оки стада французских бульдогов и переворачивался с грохотом тележки из Ашана. Вскоре о храпящем красавце уже судачили по всему миру. И в один прекрасный день нашелся тот, кто вознамерился на спящем принце хайпануть немножечко. Начинающий тревел-блогер по имени Виктор Никифоров притащился в королевство с четкой целью. Сейчас засниму этого чувака, подписота как попрет. И у меня наконец-то будут брать рекламу букмекерские конторы. Но торопиться Витек не любил. Поэтому первым делом по приезде нырнул в ближайший бар, дабы пропустить стаканчик на удачу. Значит, ты из России?
Ага, сейчас активно путешествую по миру. На прошлой неделе сфоткался с писающим мальчиком. Теперь вот хотелось бы еще и со спящим. Наш бы тоже сейчас писал, если бы не я, дура старая, не доглядела. А вы что, с ним знакомы? Может, тогда проведете меня к нему? Я здесь ничего не решаю, но знаю, куда тебя послать. Пошел нахер! Здесь тебе не мавзолей. Там мне тоже снимать не дали. У нас тут горе, а ему, видите ли, шоу сделать захотелось. Ну и ладно. Если передумаете, пишите на почту. prince6295544@gmail.com. Давай, пиздуй отсюда. Хотя... помешает сна-процессу из далеких стран принца... Стоп! Принц, говоришь? Всем приветос! С вами Витос и канал Вик Travel. Сегодня мы заглянем в спальню всемирно известного храпящего красавца. Не переключайтесь, это будет пушка. Не надо этой левой башни, с принцем мы селфи заебашим. А нахуяж еще нам наш вояж? Вскружила Виктору голову мысль о грядущей славе, и при выходе из покоев, совсем позабыв смотреть под ноги, он споткнулся о ночной горшок принца. Да, вдруг ночью приспичит, а до туалета 3 версты пешком. Потерял Витек равновесие, да приземлился прямо на его высочество, касаясь губами королевских уст. Здрасте. Маньяк! В жопу фигурное плавание! Расчехляем коньки! Принц проснулся! Заебись! Эгегей! Ну, покатаешься теперь. А ты будешь моим тренером? С радостью. Ну все, теперь ничего пропадать не будет. Крис! Всем приветос! С вами Витос, и мы с мужем летим на Го-Мальдивы. Виктор, закругляйся, мы на самолет опоздаем. У тебя же личный. Это мой! Шевелите колготками! Не бесите! А то парад не разрешу! Мораль. Всегда помните, что любовь приходит неожиданно. И соединить сердца может все, что угодно. Даже ночной горшок. Даже если вам немного за 30, есть надежда выйти замуж за принца.